Представим, что ты шел по улице и нашел вот такой наушник. И говоришь: о, мне точно такого же не хватало. Вставил наушник в кейс и думаешь, что будешь наслаждаться музыкой. И вдруг наушник резко запищал, и ты не понимаешь, что происходит. Через некоторое время владелец этого наушника стучится к тебе в дверь. Лучшее, что ты можешь сделать в этой ситуации, это просто отдать ему наушник. Но если ты не будешь отдавать наушник, тебя обвинят в краже. Поэтому, если вы нашли на улице наушник, то не надо наступать его и ломать. Просто дождитесь его хозяина, и когда он придет, отдайте ему. Может, даже вознаграждение получите.